Всем еще раз привет, и с вами Ксения Камышанова, и кому интересно, оставайтесь со мной, и вот кто остался со мной, я сейчас вам покажу мои такие три новиночки, покупочки, можно так сказать, и я просто неряха какая-то, потому что вот моя помада Эйвен я ее вот купила довольно, может два дня назад, три, вот, Эйвен помада в оттеночке, честно, если я прочитаю неправильно, то простите. Country Rose, я не знаю, наверное, неправильно, потому что я по-английскому ничего не знаю. Но черная какая ну ладно. Ага, я забыла вам кисть принести, ну ладно. Вот, и <coughs> я ее просто сразу поломала, новая помада, и вот, да, новая помада. Я ее просто вот так вот как-то, когда открывала, случайно пальцем задела и... Получилось так, что вот так задевала раз в шесть-пять, и она мне просто в конце концов отвалилась, и я ее выкинула, да. И вот я ее выш... вылизываю, можно так сказать, и вот так вот как-то она уже, короче, по-моему, выкинула. Купила помаду Ксюша у нас. Дальше такой блеск для губ. фирмочка, фирмочка. Фирмочка, фиксируйся, фиксируйся, он что-нибудь я знаю, но все же фик. Вот, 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 вот такая вот фирма. И, эм, кри... А, да. Вот я, значит, 31, Кристалл Шина. Опять-таки, если я что-то неправильно читаю или, как, произношу, то простите, да. Потому что я по-английскому как-то не прям уж умею читать, так, не знаю. Вот так вот как-то это выглядит. Мне нравится, но сама, ну как? Когда мы на голову цвет такой прикольный, как бы сказать. И но сама вот э, кисть, сам вот этот вот, чем я наношу, можно так сказать, он просто как-то как... Кажется, как будто отвалится сейчас, честно. Не знаю, почему он такой. Вот. И еще у меня в новиночках тушь Лореаль. Э, ну, тут как, тушь, придающая объем, подкручивание, об... и без комочков. Врут, в чем могу сказать, врут. Ну, комочков не так уж много, но все-таки они есть. Вот, и сейчас я вам покажу. Саму. Я ее, её... опять-таки, я не ряха, и когда я ее вот засовывала туда, внутрь, она у меня, я ее как, не попала, и... Она у меня скорючилась. Теперь она у меня вот такая вот какая-то стала. Блин, ребят, я просто прошу, опять-таки, я в каждом видео, наверное, говорю, ну что же, я прошу огромное прощение за то, что у меня просто качество какое-то 240-280, ну, я не помню там точно как-то, ну, просто, ну, в некоторых видео 360, по-моему, но и то, это, по-моему, там такого и нет видео, я не знаю. Просто извините мне, я снимаю на камеру, я не знаю, надо обрабатывать, конечно, но нет такой возможности, и я не знаю, как программу какую скачать. Вот так вот как-то. Да, и, ребят, подождите меня вот буквально 5 секунд, извините за такое вот неряшество, опять-таки, но я вам принесу кисть одну, она вот буквально вот у меня лежит, сейчас 5 секунд. Вот, и вот она, такая вот кисть. Вот, эм, вот такая вот фирма. Я не знаю, как она. Расшифровывается, можно так сказать. И вот так вот она открывается. Очень удобная такая вот. Я думаю, у многих она есть. Просто вот я ее когда купила, увидела, я просто ее схватила и побежала на кассу. Это все покупочки были совершены. Эм. Два или три дня назад, как-то так где-то. Но вот именно... <как> ну как? Вот это все я купила. А вот этот блеск мне дала мама на самом деле. Я вам не так показывала? Ну, да, да. Вот. Этот блеск мне дала мама, потому что она им не пользуется. А мне он понравился, когда она нанесла на губы, и я его как забрала. Ну вот, и вот такая вот кисть, она просто идеальная, наверное, она очень-очень мягкая. Эм, вот, ну как, я не знаю, зачем я это говорю, но ну, все же. Вот, вот так вот она, как, хотят сказать, одевается. Но с головой не в порядке. Она вот так вот... Не могу сказать, что она... Короче... Ха? Открывается. Наконец я нашла, подобрала слово. Эм, вот так вот она, она очень мягкая, но ее можно сделать. Если, например, вам надо там какую-то вот точечку поставить, и я не знаю, зачем ты сказал, но все же. Вот, короче, если вам надо какую-то точечку поставить, вот так вот точечку поставить, то ее как-то вот так вот можно, ну там вот так вот, и что хочешь делать. Но как я не так никогда не делаю и не буду делать, просто я не знаю, зачем я это все говорю, но. Я не знаю, зачем я это все говорю, но, но вот. И, господи, я чуть все не переволошила. Вот такие вот мои были покупочки, три покупки и одно, одна кража, можно так сказать, потому что я как у, украла. Нет, ну что я говорю. Я как-то мама этим не пользуется, и я сказала мам, я возьму, она сказала бери. Вот. Ну я как, короче, вот взяла взаймы, так сказать. Вот, и с вами была Ксения Камшана. Спасибо за просмотр. Все же, кто это досмотрел до конца, пожалуйста, это было просто, наверное, с таким качеством, как у меня. Извините за выражение, убогим просто, извините за выражение, но просто убогим качеством, потому что это ужасное качество, я не знаю, как еще сказать. Все-таки подпишись на меня, пожалуйста, и напиши в комментарии, как... Напиши мне запрос, напиши мне вопрос и просто что ты думаешь про мое видео. Я представляю, что там, какие будут критика в комментариях, но все же, вот. Так, ставьте пальчики вверх, подписывайтесь, пишите комментарии, пока!